нечто подобное хотел устроить Янукович. И то ему не дали, и у него не сильно получилось. То есть, как бы, Фирташ Ахметов в союзе с властью. сегодня этот союз фактически разрушен. Фирташ вообще арестован. У Ахметова проблемы, потому что у него забастовки. Вот, во всяком случае, связка между основными крупными корпорациями и украинской властью сегодня разрушена. Но в России ничуть не бывало. Газпром, добывающие корпорации ископаемых ресурсов, они все Э, с цепкой связи с СССР. Итак первый признак наличия второй признак наличие армии и полиции и полиции на которой государство опирается причем опирается на уровне создания полицейского государства где демонстрации запрещены где цензура сверстна, где никаких свобод практически нет потому что на страже стоит армия третий принцип. Существует внешний враг. В данном случае этот принцип, который принципиально различает, вот как бы, э, во всяком случае, до недавнего различал, для России есть внешний враг. Это Запад и в данный момент Украина. У Украины внешних врагов практически не было. До того момента, пока у нее не ну, с ней не начали творить аннексии. Четвертый момент. Массовое запудривание мозгов, промывка мозгов, то есть создание оболванивания или зомбирование, тотальное зомбирование, контроль сознания через средства массовой информации. Вот этот момент развернут в России полномасштабно. Причем, если в Украине и есть фонд пропаганды, то, по крайней мере, вот количество телеканалов, вот просто количество, без относительно каких содержаний, в Украине гораздо выше, чем в России. Это на больше 150 миллионов россиян и меньше, чем 50 миллионов украинцев, да? А вот даже количество телеканалов не поставило. То есть выбор в Украине, да, смотреть или не смотреть, гораздо больше. В России такого выбора нет. Даже тот же телеканал Дождь, который как минимум сохраняет ну, более-менее взвешенную э, позицию, он очень мало присутствует э, в, в России. То есть это очень немногие люди, которые в состоянии его смотреть. То есть это точно не тот охват, который имеют три основные провластные каналы. То есть фактически мы говорим сейчас о тех основных признаках, по которым можно опознать фашизм. Я утверждаю, на основании этих признаков в России сейчас есть имперско-фашистский строй. Все признаки налицо.